Я — это процентов 90 одиночества и 5% тебя. Остальные 5, к сожалению, не знают даже я. Я — это комок гордости, безразличия и безукоризненной любви. Всего остального, к сожалению, не знаешь даже ты. В моих стихах фигурируют черти, вороны, килограммы обиды и тонны болей. Всего остального показать не осмелилась, хотя стоило быть смелей. Я всегда о мраке, всегда о темном, и меланхолия мой лакей. Я вижу лицемерие насквозь, так же, как кто-то дома смотрит хоккей. Я боюсь по ночам звуков, шорохов замочной скважины. Я боюсь, так честно и так глупо, но с виду очень отважная. Я — это процентов 90 одиночества, пробирающего до плечей. Я всегда, к сожалению, ощущала себя ничьей.